Всем привет, ребят! С вами канал Чика Шалюр. Я приехала с лагеря. И так как я приехала, будут наконец-то выходить видео. Может быть, не часто, но я постараюсь, так как мы сейчас уже скоро. О oh, боже, скоро. Скоро уже 1 сентября и нужно подготовиться к школе. Так как остался уже меньше месяца. Да. В общем, я хотела сказать, что вы очень меня расстроили. Но... Ага, чем расстроили? В общем, я рассчитывала, что вас уже будет 100, когда я приеду, что вы меня так обрадуете. Нифига! Нифига! Вас 93! 93! Как я уехала, так вас 93! Значит, я недостаточно старалась, чтобы у меня было 100 подписчиков. Ну ладно, не беда. Надеюсь, что я буду сейчас стараться, и мы достигнем до 100 подписчиков. Надеюсь, хотя бы за месяц уже наберется. 100, по крайней мере, я так надеюсь. Вот, это первая новость. Вторая новость, что вам наверняка интересно. Я так думаю, что вам интересно, как я провела все это время в лагере, фотографий. Поэтому я создам одно видео с фотографиями о лагере. Рассказывать вряд ли что-то буду, но я напишу под фотографиями, на фотографиях, как бы, комментарии. Вот, и вы поймете, где это была фотография сделана, и что это за, как бы, за фотографии, где она была. Фу, короче, ну вы поняли. Вот так, и вроде бы все. Пока почему я снимаю именно таким пэтом, это потому что у меня других пэтов сейчас нет. Они все в Киеве, а я, как вы видите, думаю на даче. Я сразу после лагеря, как меня забрали, я приначала в Киеве, и утром мы поехали сюда. Ну что ж, вроде это все. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и, наконец-то, подписывайтесь, потому что это... Это... Ну ладно, ладно, подписывайтесь. У меня нет слов больше, я разучилась снимать видео, да, я разучилась снимать видео.